Всем привет, я Антон Костерин, автор книги «Беседы с дедом». Это тут мой сын бегает маленький. Кстати, о сыне и об идее написать книгу «Беседы с дедом». Когда мне пришла в голову мысль о том, что я могу сказать своему сыну, что я могу ему передать, то неизбежно я сделал вывод о том, что передать я ему могу только то, что имею сам. А имею я опыт и знания своего старшего поколения, своего деда, своего отца, которым я и посвящаю эту книгу. Это книга о мудрости отношений между женщиной и мужчиной, о мудрости отношений между родителями и детьми, о мудрости отношений вообще между людьми. Эта книга – это концентрат мудрости, переданный мне, моим дедом и моим отцом. Как включилось творчество? Об этом сложно говорить, но мне очень бы хотелось, чтобы то, что написано в книге, прочитали много людей, которые хотят быть счастливыми, которые хотят жить в гармонии со своими родными и близкими, которые хотят каждый день просыпаться и радоваться этой жизни. Книга сейчас есть в электронном виде, и мне бы очень хотелось, чтобы она была напечатана. Напечатана на средства людей, которым понравится она, которые будут так же, как и я, радоваться этим знаниям, этой мудрости, переданной мне, моим дедом. Спасибо вам всем, кто откликнется. Спасибо всем, кто с удовольствием будет читать эту книгу. Спасибо моей жене, спасибо моим детям и, конечно же, спасибо моим родителям и всем моим родственникам, которые меня поддержали в написании этой книги.